Я очень боялся, что я не потяну. Я очень боялся, я, у меня не было срочной службы, что я приду, займу место какого-нибудь профессионала, который справился бы с работой лучше военный. Я очень боялся, что я окажусь там, белой вороной, потому что там, э, будут военные, которые уже ну, имеют АЗ определенные, в физическом плане, может быть, там, более спортивные, чем я и так далее. Оказалось, что все это глупости, что моих знаний, моих умений вполне достаточно, ну, по крайней мере, там, на хороший средний уровень. Вот. То есть у меня был такой страх несоответствия выбранному своему пути. Сейчас его нету. Мне стало значительно проще, у меня нету сомнений больше, у меня больше нету рефлексии какой-то сложной, у меня больше нету там чувства вины за происходящее. Вот у меня есть ощущение, что я на своем месте, я делаю пусть там тяжелую, пусть сложную, но свою работу. Вот я с ней худо-бедно справляюсь, и у меня, в отличие там от моей журналистской деятельности или от там, моих там поползновений на Майдане, нет ощущения, что я не дорабатываю. Круг общения, естественно, сузился, причем на значительную часть, скорее всего, из-за того, что люди стесняются писать, вот. стесняются там, напоминать о себе, потому что как бы я пределе, как бы я родину защищаю, они мне рассказывают какие-то глупости с гражданки, хотя это все неправда. Вот. Но там, если, не считая рабочих звонков от друзей там, до службы, от друзей родственников, я получал, условно, там, 30 звонков в день ну, от разных людей, вот. то сейчас там 5 в лучшем случае, а то и 3. Наверное, глобально родственники стали дальше. Не потому, что они не понимают, что у нас там происходит, а потому что у меня нет для них времени. Для меня проще и вот такая энергосберегающая модель психологическая. Для меня не существует ну, вот, мира, помимо того, что я там вижу. Мне так проще, потому что чувствовать себя оторванным от привычной среды, ну, лично мне сложно. С точки зрения вернуться на побывку в город, зайти куда-то в форме, то да, это престижно. И там, что касается Киева, например, чувствуется поддержка. Что касается других там, городов, там, того же Харькова, там поддержки чувствуется достаточно меньше. И вот один из таких маркеров э, существенных, когда ты выезжаешь из зоны АТО, то есть с одной стороны тебе больше не плюют на спину люди, с другой стороны с тобой больше не здоровается милиция нам говорили, что там 50 на 50 населения настроено. На самом деле, я думаю, что это 30 на 70. Что 70 процентов, так или иначе, симпатиков ДНР. А что касается мест населения, которое в случае необходимости поддержит нас, я думаю, что не превышает 10 процентов. То настроение, которое есть у местных жителей на Донбассе, оно во многом продиктовано не только пропагандой, еще и наплевательским отношением к воспитанию, к формированию нации, к каким-то там социальным институтам. То есть это бедные, забитые люди, которые не видели ничего, кроме своих шахт и череконов. И если сегодня мы не в состоянии изменить их, мы должны работать с их детьми. Мы должны менять школьные программы, мы должны ставить нормальных преподавателей, у нас должны быть какие-то формы общения людей Западной и Восточной Украины, у нас должны быть пионер лагеря, чтобы всех свозили, показали страну. Вот. Мы должны чем-то занять людей, предложить им какую-то альтернативу, кроме страха и вот русского шовинизма. Я сам харьковчанин, у меня ряд друзей там воюют за ДНР, насколько мне известно, или воевали, если они, жив, если они уже э, были убиты. Я отношусь к ним с уважением. Я считаю, что каждый мужчина имеет э, право защищать свои убеждения с оружием в руках. В этом смысле мне значительно ближе и понятен какой-нибудь там а, новорос, который взял дедовую берданку и действительно воюет с фашистами, хотя с моей точки зрения он заблуждается, вот, чем человек, который остался вне этого конфликта и рассказывает, там, оставьте Донбасс в покое, зачем вы сюда приехали, пусть все уйдут, а я буду получать свою зарплату на шахте. Может, да и неплохо, что мы враги на три поколения а вперед, потому что действительно ну, для украинца очень важный вопрос о самоидентичности, особенно для украинца русскоязычного. Вот. И, к сожалению, я думаю, что нам нужна сегодня там, не журналистика или история, нам нужна пропаганда. Но я не думаю, что стоит рассказывать детям. И мне очень не нравится, что дети там рисуют рисунки и все остальное, потому что я понимаю, что за этим стоит. За этим стоят переживания детские, за этим стоят рассказы учителя, что вы не понимаете, там люди умирают, там, там война идет, ну ребенка нужно как-то мотивировать на все это дело, я бы постарался бы детей вывести из этого всего. Потому что часть рисунков, в которых к нам приходят, ну, откровенно депрессивные. А, там на сером поле лежат мертвые солдаты, там, там вот, пятилетний там, или семилетний ребенок пишет, вот это, конечно, очень плохо, что вас всех убьют, но я знаю, что это не зря, но ну, вот, ну, не стоит детей в это погружать. Понятно, что все просто, или ты убьешь, или тебя убьют. Но когда там на гору рядом с нами э, залазит корректировщик несколько раз, и когда мы идем там, вот, его, там, ну, условно, брать в плен, вот, вдруг оказывается, что в этот раз туда вылез там отец с ребенком десятилетним, летним он ему стерекона показывает там, земли свои. Вот. Ну а вдруг бы мы стреляли. В этом смысле, наверное, проще тем, кто стреляет там, из пушек, из танков, там, из ракет, что они, может быть, не так видят, куда они попадают. Но для пехотинца это критично. И проще солдату действительно считать, что вот черно-белое, вот это обесчеловечивание образа, вся эта игра в там, «там чеченцы, которые отрезают голову, тут фашисты, которые распинают православных мальчиков», это, наверное, единственная возможность сохранить вот психику человека, который, которому ну, вынужден убивать. Я думаю, что это не закончится, по крайней мере, в ближайшее время. Я думаю, что это конфликт на многие годы. И первое, что я сделаю, когда это все закончится, вот... Не знаю, никогда об этом не думал. Хороший вопрос. Пить не буду. Точно не буду. В фонтанах купаться тоже не буду. Я бы хотел вернуться и найти не менее достойную работу, чем работа военного. Я бы хотел продолжать какой-то реформаторский путь. И многие говорят, что я зря пошел в армию, я могу быть полезен на какой-то другой должности, вот, больше по профилю. Но я считаю, что это правильный выбор. Ну, то есть мне комфортно. А что я буду делать, когда вернусь, ну, я не загадываю так далеко.